Алло. Ну вот эту пробку продавило, сейчас буду на Волговской сворачивать. Опа! Тихо, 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 тихо. Опа! Блять! Нихера, гля, что сделал? Въебал его. Тиранул, он не въебал, тиранул. Въебал. Сейчас пойду, возьму шайбу, пойду, ладно. Давай, коллега, удачи тебе, спасибо. Какая? А, Сейджин? Да. Опа, опа! Пропустил. Красный ей, ёпта. Пошла на снизу. Ёпта! О, блядь!